Помню, я шокировал итальянцев, когда спросил у них, где у вас есть хороший кофе. Как было дело? Это 2018 год. Я первый раз в жизни приехал в Италию, на Сицилию. И в гостинице спрашиваю, там, ну, первый раз выхожу в город и спрашиваю, посоветуйте, где у вас есть хороший кофе. Ну, как бы я из Одессы тогда приехал, и ну, у нас это было как бы нормально. Там Хороший кофе, плохой кофе там. А я гостиницу у него спрашиваю, а я вижу, что он завис. Он не понимает э, ни вопроса, ни смысла вопроса. Ну, как это в смысле хороший кофе? То есть он, э, он завис, он говорит, ну, у нас везде хороший кофе. Я действительно потом понял, что это <coughs> очень глупый вопрос. В Ита... Ну, в Италии это очень глупый вопрос. То есть люди в среднем выпивают здесь, ну, 5-7 чашек эспрессо в день. Причем пьют они обычно, это все очень просто. Вот как у нас раньше были там в Кривом Роге наливайки, да, там подошел, бахнул 500 грамм за стойкой и ушел. Вот так итальянцы, ну, это нормально. Они даже вот там, или кафе, они даже не эспрессо, или кафе. он подходит, или кафе, иногда могут спросить нормально. Ну, я, я сегодня даже видел, как он на заправке дедушка переспрашивает. В смысле, нормально, кому нормально? Ну, типа, в смысле, как нормально? Он б, нервничает. И, ну, нормальный вопрос. Конаква. То есть с водой и, да, Конаква, там, фризанта ну, фризанте С газом, без газа. То есть, ну, нормально это, когда тебе... Ну, окей, это... это Или кафе Конаква. Это вот обычно у них. То есть ты подходишь за стойку, тебе быстро, ну эспрессо в переводе называется быстро, да, то есть тебе быстренько делают эспрессо и кунаква в пластиковом стаканчике дают наливают немножко воды фризанты, нон это уже там зависит, но спросить могут не спросить, и обычно, то есть ты подходишь за стойку бара пух-пух, бахнул, там евро положил, пошел и такой, ну и поток людей постоянный то есть для них это зашел выпил, пошел дальше и на самом деле в Италии это глупый вопрос, там где у вас хороший кофе, где у вас плохой кофе. Здесь кофе пьют везде, ну он немножко пережженный, ну это как на чай вкус, но кофе в Италии это такая культура, как у нас в 90-х была водка, то есть все пьют, все пьют много и везде хорошая. Везде хороший кофе. Автобусные билеты без предоплаты на сайте Рубикона.